Вітаю вас, шановні запорожці, на телеканалі «Алікс» програма вні політики, і ми продовжуємо аналізувати стан освіти в Україні. В СРСР завжди пишалися рівнем навчання, кипкуючи при цьому з капіталістичною, зокрема, американською неосвіченості. Вважалося, що тільки радянська система освіти найкраща, і вона не має аналогів у світі. Як доказ цього наших спеціалістів раду приймали за кордоном, а студенти з усього світу приїжджали гристи граніт науки саме до нас. Тепер ситуація змінилася, і популярна у радянські часи пісня про бідного студента, що буде навчатися в французькій стороні на чужої планеті, стає справжнім гімном української молоді. Обирають, правда, не завжди французьку сторону, але й не Україну. Коли є вибір, це добре, а вибір постає величезний. Після закінчення школи абітурієнт може подати документи у п'ять вишів на три спеціальності в кожний. Може залишитися в Україні чи отримувати освіту за кордоном. За даними ЮНЕСКО, в 2010 році близько 35 тисяч українських студентів зробили цей вибір не на користь рідної Альма-Матер. Найчастіше українські студенти їдуть навчатися до Росії, Німеччини і Польщі. Шукають знання наші спів в таких країнах, як США, Франція, Чехія, Італія, Угорщина, Австрія, Великобританія тощо у Європі безкоштовної і дешевої освіти більше ніж в США та інших країнах. Так у Чехії, якщо навчання проходить чеською мовою, плата за нього відсутня. У Фінляндії така ж ситуація, якщо мова викладання фінська або шведська у державних університетах Франції освіта коштує від 170 євро за бакалаврську ступінь. У Німеччині нерезиденти Європейського союзу платять трохи більше ніж резиденти, приблизно п'ят. 100 евро за семестр. Але крім плати за навчання потрібні ще й гроші на житло, яке може обійтися в 4-6 тисяч євро за рік, харчування та інші витрати. Іноземні держави проводять активну кампанію, направлену на пошук майбутніх абітурієнців. Наприклад, у сусідній Польщі за декілька останніх років кількість студентів з України зросла більше ніж три рази, і в цьому році становить вже близько 8 тисяч. Таку тенденцію пояснюють тим, що польський диплом це диплом європейського зразка. Ціна на навчання приблизно така ж як і в Україні, а все більше польських вишів пропонують. Безкоштовну освіту. При цьому університети задоволені співпраці з українськими студентами, зацікавленість нашими співвітчизниками, ще й тим, що вони підвищують показники інтернаціоналізації польських вишів, а це, в свою чергу, дозволяє їм займати високі позиції в рейтингах університетів світу. Що вабить українців за кордоном? Вони їдуть за всесвітньо визнаним дипломом, за можливістю працевлаштування у престижних міжнародних компаніях або просто за для практичного засвоєння іноземної мови, здобуття незалежності від батьків і. Пошуків чогось нового нарікають на те, що мовляв знання, отримані вдома, будуть далеко не на вищому рівні. Хоча говорити про низьку якість української освіти язик не повертається, адже в Україну за знаннями приїжджає стільки ж людей, скільки їде вчитися за кордон. Ми входимо в двадцятку країн, де навчається найбільша кількість іноземних студентів. Представники 137 країн світу отримують освіту в нашій державі. Зокрема, найбільше студентів-іноземців з Китаю, Росії, Туркменістану, Індії та Йорданії. Перевагу надають медицині. У 20 медичних університетах країни навчається більше 16 тисяч іноземців. Кожного року вони поповнюють український бюджет на 100 мільйонів доларів. Самі студенти зазначають, що обрали Україну, бо наша освіта конкурентоспроможна на ринку праці, якісна. А у порівнянні з Америкою і Європою ще й коштує набагато дешевше. Виходить парадокс: наші студенти їдуть за кордон, бо там якісна освіта. Іноземці приїжджають до нас, бо в нас якісна освіта. Не дарма говорять, добре там, де нас немає. Сьогодні гості нашої студії це мальований Микола Михайлович, завідувач Міжвузівського дослідного центру політика та освіта, і Доновський Сергій Миколайович, заступник директора з виховної роботи Запорізького навчально-виховного комплексу номер 109 Доброго дня, шановні наші експерти, ми на одній з наших програм. Говорили про те, що, на жаль, стан нашої освіти не такий, яким би ми хотіли його бачити. В ньому є дуже багато проблем, пов'язаних і безпосередньо з виховними процесами, і пов'язаних з рівнем підготовки наших викладачів. Ну і, звісно, зі стосунками між дітьми, батьками і тими ж самими викладачами в школі. Наразі дуже багато людей зараз навіть задумуються. що такий стан речей, він не є породженням сьогодення, а це якраз є наслідок того, що Коли ще в радянські часи ми якимось чином неправильно пішли, і десь ми помилилися, коли ми намагалися знайти свою формулу освіти. Чи це наразі є правда, чи, можливо, це якась теж хибна думка, і нам навпаки потрібно повернутися до тих постулатів, які панували у радянській системі освіти? Діло в тому, що і совєтська система образування, і сучасна система України. она прежде всего адресована к личности. Наша система образования и того времени, и совсем недавнего и нынешнего, ставит вопрос вполне закономерно. А кто такой этот человек, который учится в школе, работает в школе, зачем он приходит в это учебное заведение, что он там делает и кто это будет на выходе. Так вот, и в советское время, в данном случае я хочу подчеркнуть своего рода преемственность, и в современном украинском законодательстве достаточно четко сказано, что главная задача системы образования ⁇ это формирование конкретно-исторического типа личности. То есть того человека, который не вообще живет в каком-то абстрактном обществе, который не вообще где-то существует сам по себе, а который проживает на данной территории, в данной стране и в данном государстве. Но у нас очень много разных людей. И за социальным, за майновым станом, за национальным похожим, за психотипом. Люди различаются по социальному положению. Действительно, принципиальным отличием современного украинского общества по сравнению с советским недавним обществом является то, что у нас сегодня господствующим является частная собственность. То есть, по сути дела, мы сегодня живем на той стадии, которая определяется как буржуазное общество, в отличие от предыдущего социалистического. И если в социалистическом обществе главным средством и главной средой жизнедеятельности человека, реализации его целей и задач, был коллектив, то сегодня, в сегодняшних условиях, это корпоративность. Это, если хотите, деятельность человека как личности, рассчитывающие исключительно на свои возможности выживания в этом обществе. Поэтому образование не может не реагировать на эту ситуацию. Но продолжая все-таки воспитывать ученика в школе и в определенной мере студентов в коллективе и через коллектив, так или иначе постепенно поворачивается к современным реалиям, прежде всего социально-экономического характера. Будь ласка. Поясніть, яким чином ми наразі впливаємо не лише на учня в школі, а і на педагога, який працює з цим учнем, яким чином ми можемо говорити про те, що ось, наприклад, чи колектив, як вже було сказано, чи, наприклад, можливо, директор, впливає на тих людей, які виховують майбутніх громадян. Хочу доповнити Нікола Міхаловича, то що він говорив про колективі. Навірно, на сучасному етапі. более принято говорить о команде. То есть вот эта командная работа, она всегда, вернее, она на данном этапе очень приемлема. Это школьное самоуправление, например. То есть есть группа детей. Которая приймає участь в управлінні школи. Директор школи він володіє і ресурсами, і владою. Ну mm -hmm. тоді виходить це шкільне самоуправління, це воно має лише номінальну якусь владу і несе якусь номінальну роль, і це є тільки формальне вираження mm -hmm. того про що ви кажете. Я с вами не соглашусь как практик, потому что мы учим детей, мы даем им те знания, которые им пригодятся в будущем. В работе, вот, когда они овладеют какой-то специальностью, они будут работать в коллективе. И директор в данном случае, я говорю конкретно о нашей школе, он есть именно вдохновителем и помощником в данном случае. Но когда мы говорим про школьное самоуправление, то мы должны говорить, что какой есть у этих детей ресурс, какой на разе может быть ресурс у дитини, яка навчається в пятом, шестом, або даже в старших а, классах. Я понимаю, вот именно пятый, шестой класс – это тот период становления, скажем так, когда еще ребенок не готов мыслить самостоятельно, поэтому для этих ребят есть определенные моменты роста, например, школа лидер. Где вот эти лідерські способності, лідерські качества, тобто тут якісь тренінгові, які тренінгове відключати да, програми, встречи, да, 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 конечно, зустрічі з інтересними людьми, зустрічі з узкими спеціалістами, Ну це, якщо раніше починалося навчання з того, що співали там гімну радянського союзу, всі стояли на лінеті по струнко, то зараз якимось чином оці ось цей патріотизм це спілкування? Яким цином воно визначити такі моменти теж присутствують, тому шта любіть свою. страну и не уважать э, символ гимн э, своей страны, это тоже как бы неправильно. Это уже не патриот и не гражданин. Э, начинаем с малого, потому что на данном этапе наша структура самоуправления имеет свои э, символы. То есть от малого к большему, от уважения к, к традициям школы, к гимну школы, к флагу школы, вот, к уважению уже государственных символов. Прошу. Ну вот я бы хотел, скажем так, в развитии того, что говорит Сергей Николаевич, сказать вот о чем, что когда мы говорим о принципиально иных условиях сегодня существования и развития функционирования и образования, то, наверное, всегда возникает вопрос. И вы уже, так сказать, к этому нас подводите своими вопросами. А вот где тот атом, та неделимая частица в системе общественных отношений, на которой должна опираться школа во всех ее разновидностях, и который этот атом должен быть своеобразным результатом деятельности. Потому что, с одной стороны, каждый учитель, каждый преподаватель хочет, чтобы знали его предмет, каждый руководитель воспитательной работы хочет, чтобы тот план работы, который он пишет, который он создает, утверждает, чтобы он реализовывался. А где этот выход? Вот в чем он сказывается? Я думаю, что нам э, может на этот вопрос помочь ответить закон. Как, казалось бы, не совсем привычно для нас, педагогов, обращаться к законам. Ведь в законе об образовании сказано о том, что задачей образования является формирование граждан, способных к сознательному общественному выбору. То есть, по сути дела, мы должны а, иметь процессе воспитательной работы дела с гражданами. Правда, мы привыкли в системе образования называть их будущими. Будущих граждан не бывает. Он или есть, или нет. Гражданин это процесс, а не нечто застывшее. И во-вторых, на выходе мы должны получить то, что в советское время называлось аттестатом зрелости, то есть представлением выпускника о том, в каком обществе он живет, что он может здесь сделать. І какові путі дальнішої реалізації їм своїх можливостей. Мені довелося нещодавно mm -hmm. спілкуватися з одним прокурором, колишнім прокурором, який займався особливо важливими справами. Mm -hmm. І е, в його практиці було дуже багато цікавих випадків. І один з випадків, коли мати одного злочинця приходить, і каже, назначте йому вищу міру покарання. І ось в мене виникає питання відповідальність. І вчителів, і цієї матері, і всього нашого суспільства, от коли ми готували цього громадянина, mm. який таким не став. Яким чином от можна усунути ось цю проблему, яким чином може вирости таку людину, яка би була наразі справді громадянином України? Ну, ви знаєте, от ви зараз е, очолюєте такий центр, який якраз займається підготовкою програм всіляких так, там так, методичної так, літератури так, так. і іншого, от ви е, представили, е, який якраз і сприяє тому, що у нас. Е, Повинно развиваться это гражданское общество. Но, Але... эти программы, они помогут подготовить? К сожалению, у нас существует такая традиция. Или пан, или пропал. И, к сожалению, ряд законодательных актов у нас по этому типу и строятся. Не делай, потому что тебя накажут так, что тебе будет неповадно. Но если этим только страхом будет жить гражданин и находящийся в том числе в школе, он никогда не будет сознательным. Он никогда не будет относиться к своему государству и обществу, в котором он живет, как к своему. То есть возникнет то самое страшное, что может быть в системе отношений человека, государства, человека и общества, как отчуждение. Я бы хотел обратить внимание уважаемых телеслушателей на такой интересный момент. Сотрудниками центра, который я имею честь возглавлять, политикой образования, созданной в структуре Запорожского областного института после дипломного педагогического образования по инициативе нашего ректора Пашкова Владимира Васильевича и по взаимной договоренности с Саратовским государственным университетом, это у нас как пример международного сотрудничества в системе образования, мы провели ряд исследований. И вот я хочу обратить внимание на момент, который связан с отношением человека к своему гражданству, а значит и к государству, гражданином, которым он является. Момент первый. Вот мы задавали вопрос. Чувствуете ли вы себя гражданином Украины? Среди отвечающих были студенты и старшеклассники. Значит, студенты ответили так. 85% студентов сказали, да, чувствуемся, чувствуем, обращаю внимание, гражданином Украины. Примерно такое же количество ответили и старшеклассников, где-то 82%. Нет, ответили остальные. Но потом мы задали своего рода контрольный вопрос. А считаете ли вы, что можете в этом государстве реализовать себя как личность? Ибо личность это конечный итог и высшая цель любого образования и в принципе общества. И вот какие мы получили ответы. 47% старшеклассников сказали, что они не могут, не могут реализовать себя. И э, 53% студентов, а остальные ответили, что они не могут. И тут еще нужно враховать такую ситуацию, 53% студентов, да? Да. А сколько студентов из тех, Поличник, старшие классники уже не в нашей так. Украине залишились. Они уже начатья, в Польше, Чехии, да. або поехали еще дальше. я навчаются. бы мог привести другие примеры. Вот наших исследований очень интересных, связанных, допустим, с педагогами. Мы задали общий вопрос: в какой степени вы гордитесь или не гордитесь своим гражданством? Мы получили следующее: гордятся своим гражданством. А мы брали сравнительно студенты и педагоги, уже практически педагоги, так сказать. Студенты гордятся своим гражданством. В пределах 40%, педагоги где-то 36%, но тоже приближается. Затем скорее горжусь 26-38, очень 11-12. Значит, но когда мы говорим о том, что другие не гордятся, это означает, что не они плохие. И, а, и не надо обвинять, так сказать, людей в этом. Что очевидно, что система государственных отношений, которая у нас находится в стадии формирования, она сегодня далеко не всегда учитывает, что в центре государственного строительства стоит личность и не абстрактная личность, а гражданин этого государства. Вот на это я хотел. Хотелось бы спросить как раз и у педагога, и у человека, который кто непосредственно проработает с будущими, или, как вы говорите, с громадянами Украины. От чи ви не дивилися, наскільки вони зараз бажають залишатися в нашій країні? Бажають навчатися в наших навчальних закладах? От з практичної точки зору, що треба зробити нам вже да, педагогам вищої школи для того, щоб ці діти все ж таки прийшли в наші навчальні заклади і залишилися тут в Україні? Я uh, yeah. Продолжу мысль Николая Михайловича, вернусь немного к образованию и затем отвечу на ваш вопрос. По поводу образования. На данном этапе родители в большинстве случаев стали забывать, что образование – это целенаправленный процесс того, что и воспитание, и развитие, и обучение. Сейчас родители, вот мы в прошлом году провели диагностику, чем должна заниматься школа. И был момент того, что обучение предметное, конкретно получение знаний только по предметам, воспитывать граждан гражданина, воспитывать патриота и в таком русле. Так вот, большинство родителей, приблизительно это 60% опрошенных, сказали о том, что школа должна давать только знания. Моменты воспитания гражданина и патриота сказали, что это вообще на последнем месте или вообще не обращать на это внимания. Но дети, отвечая на эти же вопросы, ответили в противоположном значении, что школа должна Воспитывать человека. Наши родители стали забывать о том, что они в первую очередь несут ответственность за своих детей и за получение э, детьми образования. Потому что если ребенок э, не уделяет внимания своему образованию, э, в дальнейшем у него как бы нет выбора, куда пойти учиться дальше. То есть развиваться. Вот і родители на это не обращают внимания, потому что родители в большинстве случаев на данном этапе, они етапі совершенно о других моментів. Ну, зараз э, на перший план вийшли матеріальні блага, і э, батьки знову ж таки. Я трошки навіть занеступлюся, всі блага. Э, вони дивляться на те, що якщо дитина буде да. мати певні знання, вона зможе гарно знайти собі роботу і зможе нормально заробляти. Ось э, і це головна для них проблема. Тому да. що вони бачать, що зараз таке суспільство, що навіть якщо ти будеш дуже хорошою людиною, то тебе ніхто не підтримує. У нас сложилась такая традиция, она еще издавна. Она еще идет, возможно, от империи, и Российской империи, и Австро-Венгерской империи и, и так далее. Значит, когда вместо гражданина выступает подданный, который все время обязан государству, власти. А ведь в чем особенность современного этапа, так сказать, демократизации? В том, что государство, как система управления, с огромным трудом только лишь подходит тому, что оно-то государство прежде всего несет ответственность перед своими гражданами. И не случайно, вот в последнее время появилось целый ряд документов. Да, пока это формальные признаки. Посмотрите, указ президента о развитии гражданского общества. Это не случайно. В нашей области... Создана программа, вот здесь программа содействия развитию гражданского общества в запорожской области. Есть совет общественный, то есть государство с трудом как система привычного управления, то есть по вертикали, начинает поворачиваться, и в этом хороший признак, к гражданину. Гражданському тобто то діючому главному державного лісу государственного До речі, визначено в конституції. Але ж знову ж таки, що треба зробити, щоб діти залишилися тут, вот... щоб вони не поїхали в інші країни, там де їх скажуть, що у нас дуже гарне життя, там де їх будуть заманювати, там де будуть пропонувати безкоштовну освіту, навіть стипендії дають. Їх... На чому можна ставить акцент, на мой взгляд, на тому, що сьогодні повинні бути державні програми. формирование гражданина Украины не по формальному признаку наличия паспорта, а по отношению его к государству и обществу. И вот я в связи с этим хотел бы, вы вскользь сказали пока об этом, показать нашу попытку на уровне области создания проекта «Гражданин». Это было вызвано тем, что учителя наших школ, педагогические работники – Чувствует то, что вы сформулировали в вашем вопросе: потребность сознательного отношения и самих себя, и своих учеников к тому обществу, в котором ты живешь. И вот мы вышли с инициативой к областному совету к управлению образования нашей области. Мы, это значит, наш институт последипломно педагогического образования, в лице ректора Пашкова Владимира Васильевича, по созданию такого проекта. Он был внесен в программу развития образования области включительно по 2012 год. Затем был издан приказ начальника управления образования о создании такого проекта. Затем был издан приказ Ректора нашего института, и был создан оргкомитет по подготовке и разработке этого проекта. Его возглавила проректор нашего института Ястребова Валентина Яковлевна. В него вошли такие известные педагогические среде люди, работники нашего университета, как Горшкова Елена Геннадьевна, как Светлана Петровна Заруба. И мы этот проект начали апробировать, прежде всего, в учебных заведениях. Потому что где иначе, не при свете лампы, не при ночной полуночной тьме, когда вылетает с вами нервы, помните, у Гегеля, а вот есть свет дневной, образование. И мы увидели, что то, что волнует нас, в не меньшей степени волнует и педагогов. Но взаимные волнения могут остаться волнениями и даже привести к расстройству душевному. И мы решили положительно на, на, на областной проект «Гражданин», который сегодня утвержден который сегодня имеет определенный статус. И вот мой коллега, в данном случае по проекту гражданин, Сергей Николаевич, как один из руководителей 109-й школы, представляет школу, где этот проект в том числе зарождался да. и где он сегодня апробируется. Это наша попытка. Вы знаете, надо пытаться. Надо начать с региона. Тем более, Сергей Валерьевич, что мы видим, что сегодня еще раз повторяю пока что э, руководство нашего государства только подходит к пониманию вопроса пониманию проблемы на уровне создания документов но отрабатывать и воплощать их нужно здесь в регионах помните как говорил ломоносов сибирь э, россия будет э, прирастать Сибирью, а у нас могущество украины будет прирастать регионами вот с этого мы и начали с проекта областного громадянства. Дякую, Микола Михайлович. Я нагадаю, що сьогодні у нас в студії були експерти: мальований Микола Михайлович, завідувач міжвузівського дослідного центру політика та освіта, і Доновський Сергій Миколаєвич, заступник директора з виховної роботи запорізького навчального виховного комплексу, номер 109. Звісно, простіше за все розвернутися і не бачити ті проблеми, які наразі існують в нашому суспільстві. Але в наших силах не просто їх побачити, не просто їх зрозуміти, а навіть і вирішити. І саме ось цей проект громадянин може допомогти нам розумінню тієї проблеми, яка зараз виникла у наших школах, у наших вищих навчальних закладах, і знайти шляхи вирішення цієї проблеми. До нових зустрічей, до побачення.